Еще перед началом отопительного сезона 2015-2016 годов мэр города Юрий Григорьевич Вилков э, информировал э, жителей города о том, что орган местного самоуправления, коим является э, городской совет, его руководитель, э, председатель миски глава, э, мы стоим за то, чтобы в городе подавались все жилищно-коммунальные услуги, в том числе и централизованное горячее водоснабжение. Но тогда, как и в прошлые годы, было информировано население о том, что подача горячей воды возможно будет после того, как система теплоснабжения будет выведена на зимние параметры работы. Мы в начале декабря, в первых числах декабря, мы увидели, что все три теплоснабжающих организации, а это Криворожская теплоцентраль, Криворожь теплосеть и Зержинское управление регионального строительства, вышли на заданные параметры, а именно подпитка тепловых сетей, по двум предприятиям теплосети и Дзержинского управления вошла в проектные параметры, а Криворосская теплоцентрали приближается к проектным параметрам, что дает технологическую возможность начинать подачу централизованной горячей воды в квартиры потребителей, то есть жителей города Кривого Здесь мы должны понимать, что подача горячего водоснабжения – это вообще-то расходование определенного количества газа. Лимитов на подачу централизованного горячего водоснабжения областная администрация совместно с НАК «Нафтогаз Украины» не увеличила. То есть имеется небольшой, небольшая экономия по подаче тепла в жилые дома по сравнению с выделенными лимитами. И необходимо учитывать тот факт, что мы отстаиваем, то есть я имею в виду городской голова и с полком, отстаиваем свое право на получение горячего доснабжения, потому что проплата за газ в текущем отопительном сезоне была произведена всеми предприятиями в полном объеме до начала отопительного сезона. Благодаря тому, что за потребленный в 2015 году природный газ до начала отопительного сезона, то есть до 15 октября, и благодаря тому, что у нас имеется определенная экономия, предприятия сегодня начали подачу централизованного горячего водоснабжения. У нас в Кривом Роге 190 жилых домов, которые имеют в подвале скоростные водоподогреватели. Только два дома из 190 до вот в этот период изъявили желание, чтобы в их дома пришла централизованное горячее водоснабжение, и они готовы сегодня оплачивать за эту услугу в соответствии с теми тарифами, которые установила Национальная комиссия регулирования рынка электроэнергетики и коммунальных услуг. Поэтому и сейчас работа продолжается в том ракурсе, что те долги, которые на доме от потребителей имеется, их необходимо или погасить, или реструктуризировать, и таким образом потребители заявляют о своем желании получать эту услугу. Если потребители не изъявляют такое, такого желания, то они считаются как таковыми, которые не имеют желания получать услугу централизованного горячего водоснабжения. За користування централізованим гарячим водопостачанням Національна комісія регулювання ринку комунальних послуг встановила такі тарифи. За 1 кубічний метр гарячої води в городі, от теплоцентралі це 40 гривень 50 копійок, в теплосіті 42 гривні 88 копійок і в Зержинському управлінні регіонального будівництва 40 гривень 67 копійок. при отсутствии полотенцесушителей там э, на 3 гривни меньше. Но тепловая энергия все одно должна пройти через счетчик. То есть у нас на сегодняшний день в городе 83% э, отапливаемой площади охвачено приборами учета тепла. Для того, чтобы э, Централизованно подавать горячую воду для выработки тепловой энергии необходимо не менее 100 миллионов метров кубических газов в год. Те люди, которые не имеют технических средств подготовки горячей воды, по нашим данным, это 86 390 человек, что составляет 13,3% от общей численности населения города. То есть проблема централизованного горячего водоснабжения, это проблема не всего города, это проблема части населения города. Люди могут сегодня сравнить просто практически, сколько же будет стоить для них центра, сколько надо заплатить за централизованную горячую воду, или сколько надо заплатить за горячую воду, если они ее подогреют с помощью электроводоподогревателя. И выбрать для себя тот вариант, который наиболее приемлем для них.